Ассаламу алейкум, мир вам и вашему дому. Вы на канале 8 атмосфер и с вами я, Шамиль. Сегодня я вам покажу осушитель, вроде как и наполовину ЗИЛ Ростов, наполовину как бы иномарочный комплект. Там я не знаю, что за фирма этого, там обозначений не было, просто код какой-то был и все. Как бы он шипит по чуть-чуть. Плюс еще покажу, как его подключать. Питание, то есть обогреватель, и его регулировку. Осушитель вроде бы как чем-то похож на зиловский, но обозначение, вот это обозначение, оно вроде как на евро КамАЗах на кранах идет, но она что-то на ЗИЛ не похоже. Эта сторона зиловская, а нижняя часть уже подстопорное кольцо. Нижняя часть уже идет иномарочный ремкомплект. А должен идти... на зиловских вот такая часть снизу должна закручиваться по резьбе. Здесь она под стопор сделана. Это как нижняя часть иномарочная, эта часть зиловская. Но если бы вот такой был бы с обеих сторон под зиловский, именно чисто зиловский, тот, конечно, полегче в обслуживании. Так, а он шипит, когда шипит? Сразу? Когда заведу, да. Сразу по чуть-чуть? Медленно идти, до 4-5 набирает уже воздух. На холост, обороты там вообще не набирает. Сюда дует. Так, сейчас будем снимать все эти выходы. Цифра 1, вот на корпусе здесь есть, где мой мизинец. Здесь цифра 1, это вход с компрессора. Сюда будем подавать воздух. 21 выход, 22 идет на этот баллон маленький, на ресивер регенерационный. Сейчас эти два выхода будем глушить, а сюда подавать воздух с компрессора, проверять здесь стационарным компрессором. Так, заглушили два выхода, подачу на однерку, которая с компрессора идет, оставили. Сейчас будем проверять, соединяй. Есть. Новый осушитель. Сколько проехал приблизительно? Вообще не проехал. Никуда не ездил. Никуда не ездил. Поставил, завел, поставил и зашипел. Сюда доехал. Вот Чем больше газу, тем больше шипит, да? Да. Вот на холостых до 7 набрал. А когда газую, даже 5 стоит. Он здесь даже вот на пару оборотов регулятор тоже подкрутил. Ничего не поменялось. Но это нижняя часть. Какой-то небольшой косячок здесь. Будем снимать стопор и смотреть. Так, шайбы. Сначала шайбы, потом пружина. Ох ты. Компрессор накидал это все. Да? Наверное. Черный. Сажа. Наверное. Ох ты. Смотрите, сколько там сажи. Вроде масло не кидает, но у меня. Не масло, сажа с двигателя.
Почти не шипит, да? Шипит. Угу. Больше ничего нету. Угу. А шайба это наоборот не может стоять? Оно так ставится. Под резинкой мусор был такой, этот, типа ворсинки. Может быть из-за этого. Резинка не может? Тут внутри. Все. Перестал. Угу. А сброс как сделать ему сейчас? Сброс это надо будет На машине? на машине регулировать. Здесь под уплотнительным кольцом попала ворсинка небольшая, типа как тоненькая, как с мешковиной. Это еще когда его собирали, видать, попала она там, поэтому он по чуть-чуть шипел. Так, теперь как подключать обогреватель? Здесь стоит обогреватель с терморегулятором. На обогревателе в конце еще они термопастой мажутся, чтобы теплопередача была хорошая. Мощность у этого обогревателя, нагревательного элемента 100 Вт. Стоит термодатчик. При определенной температуре он включается автоматически и включает этот терморегулятор. На Еврокамазах, на новых, они идут подключенные прямо напрямую к аккумуляторам. Поэтому при морозах, хоть масса выключена, на Евриках, на новых, по крайней мере, которые здесь были, срабатывает терморегулятор, он получается несколько дней, если стоит при морозе, 100 ваттная, как одна лампочка включенная горит. То есть берет питание с аккумуляторов, поэтому он разряжает аккумуляторы. Надо выводить или через массу, если вы приехали, массу выключаете и не включаете, можно через массу его вывести, соединить. Если же вы его массу не выключаете, тогда нужно через клавишу и, наверное, через релюшку. То есть реле какой-нибудь, клавишу, запустили двигатель, включили клавишу,
включили нагревательный элемент. А летом при плюсовой температуре он, хоть и вы его подключите клавиши, он включаться не будет. Единственная проблема — это фишки вот эти, резьбовые части вот с мелкой резьбой есть. Есть, просто одевается на 90 градусов или насколько чуть проворачивается. Такие клавиши есть. Там уже надо смотреть, какую клавишу легче найти. И возможно из-за этого надо будет исходить, какой вам будет брать осушитель. Так, сейчас это все снимаем обратно. Ставим машину, то есть осушитель на машину, запускаем двигатель, накачиваем где-то до 8, предварительно ослабив контрагайку. До 8 накачали, на холостых начинаем потихоньку откручивать. Как он сброс сделал, все, проверяем еще раз потом уже. Если чуть больше, хотите чуть меньше, можно там градусов на 90 его, на четверть, то есть оборота ослабить и все, и законтрагаете обратно. Проверили, все перебрали, посмотрели, но причину пока думаем на вот эту пружину. Она слишком сжатая, поэтому не додавливает вот этот клапан. А клапан этот держит, вот упирается в эту шайбу, в этот конус, вот этой резинкой. И при накачивании системы думаем, что она легко одевалась, вот эта пружина. Она почти до конца садилась. Подложили медные шайбы, подобрали. Пружины такой нету. Сейчас поставили, вроде бы он уже выше стал. Уже пружина сильнее надо, с большим усилием надо его теперь ставить. Главное не переборщить. Сейчас поставим его на место, будем пробовать. Так, поставили сейчас пружину, усилили чуть-чуть. Шайбы медные подложили, шипеть перестал. Но здесь у него стоит шланг гидравлический. Здесь под штуцером на этом гидравлическом шланге отверстие очень тонкое, типа как под восьмерку. Сейчас стоит здесь одноцилиндровый компрессор. Тут для него даже вот эта трубка 12-я тонкая. А этот шланг, на этом шланге вообще проходимость вообще маленькая. Его откручивали, я вам еще покажу его. Откручивали, смотрели, там у него где-то в 2 спичинки, наверное, пролезут. Ну, я если что, наверное, покажу вам. Отверстие тонкое. И при оборотах он начинает чихать. То есть сейчас он качает нормально. А ну прибавь обороты. Прибавь обороты. Проходимость не успевает проходить через этот шланг гидравлический. И вот начинает чихать. Вот еще одна причина, из-за чего чихает осушитель. Может тут закрутить еще? Нет. Чем больше оборота, тем чаще чихает, потому что производительность компрессора увеличивается. Поток подачи воздуха тоже на осушитель увеличивается. Но с этого тонкого шланга не успевает он проходить. Нужно этот шланг сейчас менять на трубку медную. Так, сейчас он здесь откручивает его. Ослабить. Ага. Все, ослабил. Шланг начал отсюда. То есть, как бы проходимость воздуха после осушителя сейчас увеличилась. То есть он и в систему качает, и на улицу шипит. Поэтому он сейчас перестал чихать. Надо сейчас медную трубку ставить туда. Вот этот шланг, который был соединен на осушитель. Вот его отверстие. А вот 12-й трубки отверстие. На шланге, на гидравлических шлангах, на штуцерах отверстия намного меньше. Сейчас запустим двигатель, проверим, как будет чихать или нет.
Что, регулировал? Не чихает, работает нормально. Всем? Да, пока не стреляю. Ну сейчас где-то перед повторкой, наверное, сброс сделает. Сначала 8 с лишним было. До этого 30 больше 8 надо. Ну да. Вот так. Бывает, из-за этой трубки он начинает чихать. Осушитель. Да там не только осушитель, сам РДВ. После РДВ откручиваем трубку. Проверяем, так сказать, снимаем нагрузку. Например, после РДВ, если ослабили трубку, чтобы она зашипела, и чихать перестал, значит, ищите проблему в трубке. Забитое, отверстие тонкое или еще что-нибудь. Всякие много причин может быть. Нужно искать на месте. Вот как здесь. Он сначала шипел. Да, пружина слабая была, нижняя. Шайбы подкинули. В принципе, такая же причина может быть и на обычном РДВ тоже. Нижняя пружина, если слабая, когда чашку ставишь, там ее с усилием надо сильно прижимать. Если там все нормально, это если он шипит. Нужно искать там причину, но если все было нормально, причины не нашли. Нам-то как, мне-то как, я постоянно этим занимаюсь делом. Мне просто этот уже глаз набит, и я вижу, что во всем остальном все было нормально, причина была только, осталось, ну как бы причина точно не знали. Осталось посмотреть только пружину усилить. Усилили, все заработало. А то, что он чихал, это уже трубка, проходимость была слабая. Именно до, как сказать, после РДВ. Или же сразу после РДВ проверяем, откручиваем трубку. Если перестал чихать, закручиваем эту трубку назад. И если стоит, например, там защита или что-то в конце, то есть трубка заканчивается, следующая гайка, ослабляем там гайку. Чихать перестал, значит трубка целая. Идем дальше. Дальше ослабляем или откручиваем трубку, даем обороты. Если также чихает, если дальше открутили, значит ищите промежуток между тем местом, где он перестал чихать и где не перестал чихать. Вот в этом промежутке ищите пробку какую-нибудь. Спасибо за просмотр и удачи на дорогах. Ассаламу алейкум. Мир вам.